Всех приветствую на своем канале. Давайте посмотрим, погадаем на свече на такой вопрос. Что спешит, что гремит, что к вам торопится? Подумайте о себе, постарайтесь больше ни о чем не думать, кроме себя. А нам свеча пусть покажет всю правду и только правду. Подумайте о себе, а я тогда начинаю наше гадание. Итак, что спешит, что гремит, что торопится? Что спешит, что гремит, что торопится? Увидела опечаленного человека, которому как не достать что-то. Знаете, это может быть ваш образ на сегодняшний день. То есть вы можете на сегодняшний день огорчаться, быть опечаленной тому, что вы не можете получить, что не идет в ваши руки. Знаете, что здесь идет момент такой, подсказка. То, что вы не можете получить, не гоните за этим. Возможно, это не то, что вам нужно. Вот, потому что здесь не нужно печалиться, грустить, потому что одно уходит из твоей жизни, а другое придет. Возможно, здесь, это может касаться абсолютно любой сферы вашей жизни, да, но здесь воск нам показывает то, что ты не получил в свои руки, почему ты опечален либо опечалена, ты получишь обязательно другое, и ты будешь больше счастливее, чем ты думал, либо думала, да. Вот, здесь у меня такая информация сразу показала. Вот это к вам и стучит. Также, смотрите, дорога, прорисовывается дорога какая-то, но идет как головная боль из-за денег. Может быть, вам не хватает на сегодняшний день каких-то денег, чтобы отправиться в какую-то дорогу. Либо, например, вы выжидаете, когда я уже, например, могу куда-то отправиться, но все равно что-то как откладывается, задерживается. Вот это вас может немножко подрывать на нервный срыв какой-то. Потому что здесь, смотрите, уселась женщина, у нее в голове как монетка, да, и дорога. То есть, возможно, если это ваш образ, вам гремит вот эта вот дорога, она у вас состоится. Ну вот почему-то она как откладывалась по прошлому. Но вы в нее отправитесь обязательно. Также, смотрите, я увидела бабочку. Но это как-то в прошлом. Уходят какие-то фантазии, легкомысленность в чем-то. Возможно, из-за кого-то из прошлого. Вы как будто бы открыли глаза, либо еще откройте глаза на какого-то человека, которого, ну скажем так, на которого вы либо рассчитывали, либо надеялись, либо вы думали, что он такой хороший. А здесь просто ваша наивность не позволяла видеть все то, как есть на самом деле. Поэтому вот эта бабочка, она может говорить о том, что вы отпустите о ком-то фантазии, о ком вы мечтали, кого вы представляли рядом с собой, например, да, потому что здесь человек легкий, ему неинтересно, понимаете как? Ну, это больше, наверное, тема любви, либо даже дружбы, когда вы надеетесь на человека, что он вас поддержит в какую-то нужную минуту, да, а человек, ему нет дела до этого. Он легкий, он сегодня здесь, завтра там, и вот понимаете как? Здесь какой-то человек несерьезный, если честно. Поэтому у вас либо открылись уже глаза недавно, либо вот-вот откроются еще. Смотрите, здесь взрослый человек, взрослая женщина, как будто бы кого-то встречает. Может быть, к вам взрослая женщина приедет скоро. И если у вас есть дети, может быть, это бабушка ваших детей, может быть, это ваша мама, либо свекровь. Как будто бы вот-вот она уже возле вашего дома. Буквально, я не знаю, там, может быть, до 1 недели приедет. Потому что здесь четко видно, как взрослый человек встречает деток. Встречаются взрослый человек и дети. Но смотрите, если, например, это не ваша ситуация, может быть, вы будете оставлять ваших детей, например, вашим родителям, да, может быть, не так часто они встречаются, проводят время. Но в любом случае здесь есть уважение, любовь. Здесь вот именно как родитель идет женщина, да, какая-то, если это может быть ваша мать, то она очень любит ваших детей, очень любит. Прям какая-то невероятная связь есть. Так, хорошо. Следующий момент. Смотрите, здесь у кого-то идет вопросительный знак. Это говорит о чем? О том, что может говорить нам о том, что необходимо что-то пересмотреть в ваших действиях, в ваших планах. Возможно, вы что-то делаете не так. Вот, то есть, если вы сейчас, например, находитесь перед каким-то важным решением, да, либо
вам предстоит с чем-то определиться, что-то выбрать, например, для себя, да, здесь необходимо все тщательно взвесить, возможно, даже кому-то стоит пересмотреть свои планы. Может быть, к примеру, вы планируете куда-то отправиться, да, либо сменить там место работы и так далее. Может быть, вы хотите вообще устроиться. Может быть, вы вообще хотите начать работать на себя, к примеру, да, то есть здесь идет, что необходимо пересмотреть немножко свои планы, что-то подкорректировать. Либо, например, если вы хотите заполучить определенную должность, вам необходимо внести какие-то изменения, да, может быть, себя показать не так, как вы всегда себя показывали, да, вот. То есть здесь как-то необходимо вам начать действовать по-новому, пересмотреть какие-то прошлые моменты и начать вести себя совершенно по-другому. Ну, конечно же, я не могу утверждать, что это именно только в рабочей сфере. Это может касаться всех абсолютно, да, и в совершенно разных сферах. Но здесь идет почему-то вопросительный знак, то, что смотрите, чтобы ваши планы не рухнули. Постарайтесь немножко пересмотреть, что-то добавить, изменить, подкорректировать. Вот так вот. Так, следующий момент, что здесь у нас? Солнце. Смотрите, по центру на Солнце. Ну, что я могу сказать? Солнце – это у нас успех, достижение каких-то целей, исполнение мечты, исполнение наших каких-то желаний, да. Также чаще всего Солнце нам указывает на какую-то ясность, то, что именно к вам торопится сейчас долгожданный, может быть, успех, долгожданное счастье, исполнение ваших желаний, вашей мечты. Возможно, даже прояснится какая-то тайна, секрет, и это для вас станет действительно как неким подарком, понимаете как? То, что мы не видели, то, что мы не слышали, мы можем в ближайшее время об этом узнать. Это будет для нас всех неким событием грандиозным, ярким. Может быть, кстати, по этому Солнцу, не знаю, кто-то сдаст экзамены, например, да, кто-то может успешно куда-то поступить, да, кто-то с вами захочет прояснить какую-то ситуацию, вы сможете красиво, например, разойтись, либо разбежаться, либо примириться, наоборот, понимаете, там, где Солнце, там все будет обязательно хорошо. Кстати, у вас также в скором времени восстановятся ваши силы. Если вы болели, вы очень быстро поправитесь, ваши силы быстро восстановятся. Причем здесь, знаете как, вы могли лежать в кровати, да, и думали то, что все, я там, не знаю, легла, либо лег уже там на пару недель, так точно, как минимум. Но здесь как очень быстро, возможно, вас какая-то болезнь могла захватить и так быстро отпустит. Вот, потому что здесь, может быть, витамина D вам не хватает, например, да. Вот просто присмотрите, потому что здесь я вижу, вы быстро поправитесь, вы быстро почувствуете то, что вам становится гораздо легче и лучше. Выздоровление идет. Так, что у меня еще здесь? Смотрите, здесь идет два предложения. К вам торопятся два предложения. Первое предложение со стороны мужчины, второе предложение со стороны женщины. Либо это пара, либо это совершенно разные люди. Например, ваша подруга и ваш друг, например, да. Но здесь я вижу, что вы будете перед выбором, чье предложение лучше выбрать. Либо с кем куда-то сходить, кому лучше прислушаться, например, да. Либо еще какая-то ситуация, то есть вы будете на выборе двух предложений. Поэтому здесь не торопитесь, взвесьте все за и против, да, что потом, ну, не пожалеть, например. Вас кто-то захочет задеть. Вот задеть, знаете, очень человек ядовитый, как щупальца здесь такие увидела, вот они. Скорпион, рак. Такое впечатление, что захотят как-то либо вспомнить какие-то моменты, которые неприятны вам, да, из-за чего может назреть какая-то неловкая, неприятная ситуация именно в вашу сторону. Либо здесь намеренно будут пытаться вас задеть, чтобы, ну, скажем так, чтобы вы обиделись, да, либо чтобы разругаться с вами, либо здесь кто-то проверяет ваши нервы на прочность. В общем, будьте готовы к тому, что здесь кто-то прям будет кусать вас. Кусать. Вот такая у меня здесь информация получилась. Всем вам большое спасибо за ваше внимание, за ваш просмотр. Пишите ваши отзывы, мне очень интересно почитать. Всем вам большое спасибо. Пока-пока.